Так, всем привет, с вами я, Артур. В этом видео мы с вами продолжаем играть в игру Airlines Manager Tycoon 2022. В предыдущем видео мы с вами играли в игру Air Safety World. Вот так выглядит моя маршрутная сеть. Моя авиакомпания летает в Испанию, на остров Кабо-Верде, в Индию, 3 города: Дели, Хайдарабад и Гоа. Также в 3 города Казахстана и в 2 города России. Это Архангельск и Саратов. Рейтинг моей авиакомпании составляет 34 432. Моя авиакомпания эксплуатирует 3... Так. Раз, два, три, четыре. 4 самолета Bombardier Dash 8 K400. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. 6 Airbus 320. В общем, вот такие самолеты моя авиакомпания эксплуатирует. Ой. Компания «Алроса» – российская авиакомпания, осуществляющая региональные перевозки в Якутии, регулярные чартерные перевозки по России, чартерные международные перевозки в страны СНГ, Азии и Европы, грузовые перевозки и специальные авиационные работы.
Вот перед вами Boeing 737-700 авиакомпании Arthur Airlines. Я ее перекомпоную, как есть у авиакомпании Якутии. Авиакомпания Якутия – российская авиакомпания. Базируется в аэропортах Якутск и Внуково. Вот, блин, тут не видно. Я у... в туалет. Чё, пойду? Так, так. Полностью эконом класса. Сто сорок восемь. Маруся, Доброе утро.
Маруся, таймер на 60 секунд. Маруся, прочитай мою почту. Читаем. Маруся, твой голосовой друг. Маруся. Доброе утро. Маруся, таймер на 60 секунд. Маруся, прочитай мою почту. Читаем. Маруся, твой голосовой друг.
Если тебе надоело смотреть старые видосы, тогда скачивай приложение Япи, там очень много крутого нового контента. Приложение совсем новое, поэтому если зарегистрироваться сразу, можно быстро стать популярным, а еще ты увидишь больше крутого контента. Скачивай. Так. Ноябрьск. Вот, Салихард нашел. Итак, подписчики, в этом видео вы увидите такие аэропорты, как Кангерос-Лак, Тенерифе Саут, Тенерифе Нор, нет, Пальма, Тенерифе, Тенерифе Саут, Сол, Дели, Гоа и Хайдарабад. В общем, а также Актобе и Архангельск. В общем, и Якутск. А также Уральск, Актобе, Атырау. В общем, все аэропорты. Так, все, запускаем. Flight Radar. А также моя авиакомпания летает в Саратов.
общем, все эти аэропорты я вам покажу. Только начнем мы с Кишинева. Вот как он выглядит. И теперь переходим к Якутску. В общем, аэропорт Якутск имеет один терминал, у которого всего лишь 3 телетрапа и 2 взлетно-посадочные полосы. В общем, вот такой маленький аэропорт. Теперь переходим к Архангельск. А вот как выглядит международный аэропорт Архангельск. Он имеет один терминал и имеет одну взлетно-посадочную полосу. Вот как выглядит международный аэропорт Хайдарабад. В нем базируется бюджетная авиакомпания Indigo Airlines. А вот как выглядит международный аэропорт Дели. Теперь интересно.